Он говорит, что он ни при чем. Ну, мы сейчас это узнаем. А да, флаг где взял? Время. Я? <coughs> он? Нет, да, это, флаг, типа, это флаг дерзкого. Дерзкого флаг. Дерзкого, да. Флаг дерзкого. А этот не дерзкий. Он говорит, что он ни при чем. Но мы-то знаем, да. что он при чем. Да, трусы выдают все по Представьтесь, пожалуйста. Дениг Амир Аркадьевич. уроженец города Морозовска Донецкой области. 18.05.75 года. Как вы связаны с деятельностью Донецкой Народной Республики? Все началось от митинга, который проходил в нашем городе Коммунистической партии. Я вышел туда, по зрел, Зарей, на этой стране. Там познакомился с, с двумя парнями Коля и, и Сережа. Они? Они к тебе подошли. Ну, а мы стояли с другом, это самое, они там ходили, ходили, потом подошли. Вот. Сами да. ставились туда-сюда. вот, Постояли, поговорили. Вот, оказывается, полубятники, то а тоже нашли все общие какие-то. Это самое для дружбы. Вот, общение туда-сюда. Вот. Потом, попозже, они обменялись телефонами. Дима звонит на мобильный телефон, сказали, что собрались и матеря в городе Новозовске. Вот. вот. Будут это сама, пикетировать воинскую часть, там, давайте давать военным выехать. Вот. Подойдешь, Багарич, тут собралось всего три матери, говорит, ты нас двое. Ну, подойду. Подошел к ним, там туда-сюда, богатство, поля, люди собрались. Вот. Произошел митинг, там, в общем, запись да. матеря, матеря пограничникам начали требовать что это самое. Понятно, дальше. Как ваши отношения складывались Потом они мне приезжали, я раз два на велосипеде приезжал. Но в основном они меня звонили, либо забирали, подъезжали до дома ездили к ним, смотрели интернет, антимайдан. Вот. Потом вышли на это, 1 мая на митинг, опять же, коммунистическая партия. А 7 мая они мне предложили работу на, на стройке. Вот. Говорит, поедешь, мы тебе деньги дадим, это самое. Там будешь ждать еще один строитель. Вот. Дима его зовут. говорит, сам. Ну я только вылез, и он подошел с такси. Он там, на настройку, я говорю, настройку. Вот. Ну пошли, пошли. С собой сказали взять там сменку небольшую. Вот. И чисто. Что я сделал? Документы, сменка и чистая. Перешли мы украинскую границу, потом российскую границу. Там прям возле. Кто-то это... до границы подвозил или как-то добирался? Нет, пеше. Мы, конечно, прошли одну... К границе как приехали? Я приехал на такси, а Дима уже стоял там. Прошли мы это самое, вдвоем с ним. Потом эти, там мне дали те кафе, он говорит, пошли кофе попьем. Ну, он даже, я говорю, у меня денег не мало, он говорит, у меня есть, не бойтесь. Ну, пошли кофе попили, там еще шесть, сидело шесть раз. Говорит, надо еще двоих подождать. Сейчас двое еще подойдут и поедем. Ну, тут, тут. через некоторое время еще двое подошло. И мы перешли на другую сторону до заправки. Там уже стояла Волга белого цвета. И еще одна иномерка. Мы туда сели и поехали. Вот, привезли нас в вот, вот, Я Не знаю, где у вот, за Таганрогом, четыре Таганов. Поселили в частном доме, там, частный дом большой, обделанный под кафе, а сзади эти самые... Дальше. Поселили в комнатах. Вот, ну, время позднее было, сказали, что завтра поедем на объект. Утром подъехал бусик, стекла затемленные, вся херня. Вот, посадили туда и мы поехали. Вот. Прыжок спустился вниз, открываются двери, стоит еще один бусик, стоят... Пять человек славянской национальности, перед разложенные пять автоматов калашников, один пулемет. Вот. Какое-то еще оружие было? И гранатомет. Вот. Двое сразу подозвали четверых для работы с этого самого с пулемета, с гранатометом. Вот. Вот, двое пошли на этот самый, остальные разбирали, собирали там автоматы. Ну, один при конце проболтнул, что он бывал уже неоднократно в горячих точках. Вот. Больше он ну, ничего нам не, такого не рассказывал. Объясняли нам тактику стрельбы с автомата, вот. поправки, для стрельбы с автомата. Ну, а тем, это гранатометы, там, пулеметы и... Понятно, сколько вы там пробыли? 10 числа сказали, что это последний день, а 11 у нас был в... на и... и, опять же, на Марке, а это к таможне. При этом предложили некоторым дать костюмы, этот самый, как КБ. Вот. Какие костюмы? Ну, Военный камуфляж? Не, ну, не, не сделанный в Беларуси, он дешевый в там можно купить. Понятно. Вас привели на границу дальше? Привели на границу назад. Одну, вторую. Вот. Все в такси и поехали назад домой. Как раз был референдум. Подъехали к референдуму. Пришли тоже по парам. Подъехали к референдуму. Вас отправили конкретно на референдум? Ну, а эти, таксистам сказали, что когда ну, к средней школе до, до референдума. Ну там был участок. Ну с какой целью вы поехали на участок? Ни с какой. Проехали на участок, посмотрели, там стояли люди, записывались. я ну, встретил там то голубе, а то то, потом сели обратно в это же такси, попили воды, кто воды, кто. Воды, кто воды. Ну, кто в магазин заехал, да, там, там чай. Вот и это нас развезли по домам. Смотрите. Дальше. Ваши отношения как складывались с друзьями новыми? <связывая> с Колей и Сережей. Они неоднократно звонили, и это самое. Но потом прошла первая ласточка с угрозами. Позвонил мне в звездный номер и сказал, что... Сиди и не рыпайся. Потому что они знали, что я в их структуру не ходить не хотел. откуда они это знали? А я им в глаза сказал это. Что я стрелять, убивать я никого не буду. Пацаны войны. Не на того нарвались, и нахрен надо. Дальше по поводу угрозы. Вот. Они сперва это самое надулись, а потом все-таки позвонили и сказали, что... Это мол, По поводу угрозы еще раз уточните Звонок неизвестного номера был Потом я позвонил, но абонент Мне раньше не досягал Что угрожали? Ну если Что-то буду ляпать Разболтну в моей семье Будет очень плохо У меня двое детей Одному 9 месяцев, одному 13 лет Дальше еще с вашими друзьями вы как-то общались, поддерживали отношения? Ну вот потом по пару раз они меня взяли там кофе купить, рыба его угостил. Дали, там, они занимаются один рыба, занимаются другой. Таранки, штук 15, салон салат там. Кофе там, посмотрели. Опять этот же Майдан по интернету пообщались, и они меня привезли назад до школы. Там высадили, и я пошел домой. До смотрим, что После этого вы еще как-то пересекались, общались о чем-то? Ну, что-то Коля мне звонил, либо по голубям, такая сфера у меня была, либо в интернете что-то новое, какая-то запись была, или там видео какое-то, вот, связанное с военными действиями. У меня как оно, как таковое, интернета нет. Вот, вы понимаете, в чем вы принимали участие? Да, я осознаю и. Для чего готовились группы в России? А, диверсионная группа, подрыв, уничтожение мелких групп. Где эта группа должна была действовать впоследствии? Вы сказали там, где вас пошлют. Ну, мы, предположительно, мы... где на какой территории? Ну, либо Новозовский, Тельмановский район, либо в ну, в этих вот районах. А дальше, я не знаю, я с ними не контактировал. Я вот с этими тремя контактировал, да и больше я не с ним. Николай и Сергей, и все.